Hi everyone! Сегодня мы рассмотрим 12 слов, которые могут заменить слово stuffy – душный. Airless – непроветриваемый. Muggy – душный, сырой и неприятно теплый, когда мы говорим о погоде. Sultry – знойный, жаркий и влажный, о погоде. И также можно использовать sultry в описании девушки. Suffocating – душный, удушливый. Stifling – такой жаркий, что тяжело дышать, удушающий. Oppressive – томительный, когда мы говорим о жаре, очень душный. Close – неприятно влажный, душный. Foggy – душный, непроветриваемый, прокуренный, когда говорим о комнате, и спёртый. Stale – несвежий, спёртый воздух, или же это можно сказать о продуктах. Frosty – затхлый, спёртый. Frowsy – затхлый, спёртый, вонючий. Musty – заплесневелый, затхлый. Ну что ж, друзья, вот и все. Сможете повторить все слова? Спасибо вам за просмотр, учите английский и see you soon!